кризиса он охранял Кто? безопасность нашей страны. Вот Михаил Иванович, пожалуйста. В смысле, во время кризиса где? Ракеты возил Да, в огневые дивизионы. На Ракеты Кубе, что ли? возил. На Да. Кубе, что ли? Нет, здесь, в России, берем. готовились к Собираем. ответному удару Куда это девать? по Америке. Куда девать? О, правильно. Костер. Но это же не все. Это же не все. Не все. Потом еще 6 лет он в Китае. Работал представителями Миасского автозавода. Продавал Уралы. наши Уралы. Продвигал. Продвигал, да, продвигал. Не только Уралы, и гусеничные трактора продавал. Гусеничные, да, ЧТЗ. ЧТЗ, значит, А сюда составами сахара отправляли. На обмен, По да? 60 вагонов, да. На обмен Потому получается, да? что торговля-то такая тогда в то время. Бартер. Баш на баш, ты мне, я тебе, да? Вот. А сюда отправляли машинки швейные, вот эти, которых сейчас навалом, так? Сюда отправляли эти самые термоса большие, такие Тушенку. литра на 3. Тушенку китайскую помню. Отправляли, но больше сахара. Великая стена называлась. Да. Это раньше было, еще раньше. Хорошая была тушенка, я застал еще. Поэтому с Китая много приходилось еще отправлять. Машинки швейные, полные вагоны отправляли. Куртки кожаные всякие. Много чего отправляли. Но мы Вагоны в Забайкальске разворовывали. Да ты че, как так? Целыми вагонами. А как, куда же? Начинаешь разбираться, куда вагон делся, а он в Средней Азии. Но мы, Вместо Челябинска. но мы собрали здесь... И понятное дело пустой. Это в какие годы было? Ну как, какие? С 60 по 67 я был там. Так. А ты сам-то не замешан? В 60-е годы вагоны грабили? Нет. О, еще и В как. 60-е годы? Там столько забайкальских людей перестреляли. В 60-е этих годы? воров. Что за сказки? 90-е. 90 Во! до 96-го. Погоди, 90-е или 60-е? 90-е. Я удивился, как в 60-е годы Не было? торопись, Михаил Иванович. 60-е годы, как? Не торопись, Нет, мы это тебя 90-е. Там в 60-е годы там в НКВД работала, там не дополуешь в 60-е годы там. Так вот, мы собрались здесь, пришли задать вопрос Михаилу Ивановичу, значит, почему в то время, значит, были талоны на хлеб в Китае, когда он начинал работать. А Так. теперь Китайская Народная Республика обогнала и Россию по промышленному. по доходу населения, и к там же... Да, уже Америка и Америка, Я вам уже- лучший пример приведу. Да. В то время, когда я там был, Китай выпускал 1 миллион 100 тысяч машин. А знаете, сколько он сейчас выпускает? 14 миллионов. 14 раз выросла, да? Да, и самое главное, что раз продают. Ну правильно, а мы в 14 раз упали, что? А не знаете, почему так у них получается? Природа не любит. Двигатели у них немецкие стоят на этих машинах, так? Мосты белорусские, а белорусский мост даже на Икарусах ставили, так? Это самый хороший мост был, белорусские мосты грузовых машин, так? Поэтому коробка тоже белорусская, 10-ступенчатая. Поэтому ихняя машина, не, говорят, что там Китай это херня. Она собрана с иностранных деталей вся, так? Ну, то есть, отверточная сборка, да, там получается? Конвейер просто, конвейер, сборочный Конвейеры, так они вот за это время построили столько конвейеров, что с миллиона до 14 миллионов 14 довели раз. выпуск. 14 раз. 14 раз. И причем- А мы упали на 14 раз. Да, а когда я был, автобус собирали в тупиковом порядке. То есть вот загоняют на яму, собирают с рамы, колеса ставят сюда-туда. То есть конвейера не было, да? Какой там конвейер, там кустарный способ производства автобусов был. Машины вот, где Это буквально 15 лет назад. Уралы да? продавали, их в ЦК продавали, они с этих машин там потом делали самосвалы, забирали в армию, эти машины ставили, 4 раза. оборудование, так? Ой, блин, По-всякому вот, было. А вот, Михаил Иванович, вот у нас в Челябинске, значит, мусорный кризис тут начался. Переполненные мусорки, значит, мусор не убирали, фирмы, значит, между собой делят мусорные полигоны. Скажите, как мусор собирают в Китае? Очень просто. Расскажите. Все эти самые, как их, мусоропроводы выведены на улицу. Подъезжает 7 тележек. Вот мусор свалили за сутки, так? 7 тележек подъезжает. Один собирает кости, второй бумагу, третий железо, четвертый отходы пищевые, пятый там еще что-то.
Пластмассу, Я уже- пластмассу. пластмассу там, это самое, так. И все это разводится на велосипедных тележках, такие кузова проделаны, ну, может, Ну, рикши, на рикши. полтора, не больше. Типа рикши. Рикши, да. И все это везется на соответствующие заводы. Перерабатывающий, да? Да? То есть пластик на пластик, стекло на Подожди, стекло. он это вот выводит на улицу, а там что, контейнер стоит или что? Или прям, Ничего там нет. прям на улицу валится? Прямо на пол. И все это Так это же утром приезжают в 8 антисанитария часов, же. к 11 часам уже чистота и порядок. Начинает опять вываливать. А вот город, как вы сказали, Цицикар, да? Китайский город, Цицикар. Там мэра не сняли за мусор случайно? Что это за Нет. город? Нет? Нет. А то у нас мэра сменили из-за мусора. А как Правильно там? сделали. Потому что в России мусор можно точно так же разбирать, как в Китае. А уже разбирают. У нас Нет. даже в саду контейнера, а рядом под пластик два О, это уже пошло, да, даже Да. здесь. Это не Молодцы. способ разборки, потому что туда валят все, что попало. Ничего подобного. А какой способ? Просматриваются. А в видно. Китае какой способ? Просто вручную тупо разбирает. Можно ведь по-другому сделать. Сделать мусоропровод автоматизированный. Ой. Вот ты вынес металлические штучки, кнопку нажал, металл на своем этаже, так? Головка внизу повернулась и направила горловину куда? Это опять же Контейнер. Контейнер, сознательность. где металл. на сознательность опять жильцов. А кто-то же специально будет придуриваться и ставить. Да. Так и есть, издеваться. дети у нас придурки, конечно, Вот, будут делать. Поэтому В этом нет В сомнений. Германии Но тогда надо По-другому. производить под разборку. То есть, А вот- когда привезли на завод, на предприятие, это самое, там две бабы взяли, раз-раз, перекидали все, бумажки в сторону, банки железные на переплавку. А вот Владимир Иванович нам Германия. расскажет, как в Германии мусор. вот в частном секторе в каждом доме короче, выдают как бы в аренду контейнера для мусора. Мусор просто для мусора, второй, значит, для пластика, а третий контейнер для упаковки. в аренду это еще жильцы платят за контейнер? что ли? Да, ну потом счета приходят за Это контейнер. чё? Конечно, это вариант простой. Это в определенное время, допустим, выставляют контейнера на улицу, выставляют с пластиком. Машина проезжает, собирает. Там, как, допустим, вечером в 6 часов Ну, мусор, это понятно. 2 контейнера это, выставляют, проезжает, мусорка, это 2 человека закидывают, собирает мусор из этих контейнеров. Это в частном секторе вы говорите? в частном который? секторе. А если в таких многоэтажках? Ну, в многоэтажках, я не знаю, там, по-моему, мусоропроводы так же, как у нас, наверное. Ну и, наверное, отдельно где-нибудь контейнера для пластика. Не видел. Я там не видел, нет, я только про часто могу. В общем-то, вот в Китае это разумный способ, но у них людей хватает. А еще у них, мне понравилось, в магазинах, Тара, в фойе стоит автомат, дырочка, бутылки пластиковые, там, допустим, потом это вот из-под пива банки, вот все, что вот эта вот упаковка, туда суешь. Если покупал в этом магазине, она забирает. Если из чужого магазина, она выплевывает обратно. Это все скидал свое, ну, в смысле, то, что привез. Вылазит чек с суммой. Баллы да, какие-то, нет, баллы, баллы, баллы. прям нет, день в деньгах. Платить. А, ну, В вот деньгах это чек. деньги, И да, с это. этим чеком идешь в кассу и покупаешь. Что-то Да, там, там продают мусор. Если нет, там принимают, собирают. Мусор, который в этом магазине За деньги, ты за покупал, деньги. а потом возвращают тебе Ну, за стоимость деньги. за деньги. Деньгами. Ну, Я и это- говорю, вот Пиво, ты, допустим, я это, продаем мусор. на праздниках, на праздник какой-то, допустим, праздник в парке там или где-то. То есть они Вот, бегают, пивные там банки, точки, пивные банки собирают точки, эти, да, там столики, все. Пиво там продают в кружках. Продают. Разливное пиво продают. Но продают тебе со стоимостью кружки. Ты пошел, выпил, кружку возвращаешь, и деньги за кружку возвращают. Можешь с собой забрать, у тебя кружка Ну, у оплачена. вас такие же элементы вводят здесь потихоньку. Вводят, да? Потихоньку, да. Ну, я Вот пока еще не видел. капитализм, кругом деньги, деньги, деньги. А это пиво можно... Да вот сходи в тот же Ашан, там ты эту тележку, чтобы взять, ты на 10 рублей тебе Да, положить, да. А вот есть А одно... ты вернул обратно 10 рублей, получишь. Не вернул обратно 10 Да? рублей, твои А, пропали. ну. Видел? Вот это вот, Ну, вот то же самое. та же Вот. система. А вот есть одно место в России, где деньги ни при чем. Оно находится 550 километров на север. Это Верхотурье. Там и накормят бесплатно в монастыре, и спать уложат в келью,
И даже в святой источник можно окунуться для здоровья. Или все. Прошел исповедь, причастие и с новыми силами опять за работу. Ни копейки не берут. Представляете, вот есть в России места, где еще денег не берут. И такие Ну там даже и выпить нельзя. И выпить нельзя там. православный коммунизм или И, как? та- и тогда- и тогда и сдавать Так, Владимир Иванович, посуду не некому. попадаешь тебе в кадр, Ничего. нет? Ты у меня вот сейчас... А ты что, на меня навел, что ли? Да, чтобы ты туда в кадр попал. А как же, ты же у нас пойдешь депутат уже? Нет. Я Надо уже... же- надо же тебе- ты Помощник, он приди. Договорился Это с надо помощником. снести. Помощником был. Надо же тебе Снести всё, А вот что дома ты как за- строят? заказал. медийно раскручивать А? надо. Дома как квартиры Дома строят. Знаете, Как в Китае строят дома? Послушаем.